Приветствую вас, зрители моего канала. Этот фантастического вида автомобиль был создан в 1938 году прошлого века и в свое время считался весьма прогрессивным автомобилем со своими интересными новшествами. А своим появлением он обязан талантливому американцу Расту Хайнцу, который еще будучи подростком любил рисовать эскизы обтекаемых скоростных лодок и автомобилей. А когда исполнилось ему 22 года, он решил создать свой первый обтекаемый легковой автомобиль. А воплотить его мечту в металле помогали руководителю кузовного ателье в городе Пасадене, Калифорния, Морис Шварц и Кристиан Боман. Так как по замыслу Хайнца его автомобиль должен иметь довольно-таки внушительные размеры, 6 метров в длину и 2 метра в ширину, было решено взять шасси, существовавшее в то время автомобиля, Корт 812, и уже на нем установить кузов будущего шестиместного автомобиля. На две продольные балки с X-образными лонжеронами и поперечными балками был установлен для облегчения веса алюминиевый кузов на трубчатой раме, разработанный Морисом Шварцем. Так как автомобиль был габаритный и имел длину 6 метров, то к основной раме пришлось крепить вторую часть при помощи заклепок, на которой крепился задний бампер, оборудованный телескопической системой гашения ударов. Такую же телескопическую систему имел и передний бампер. Сердцем автомобиля служил установленный спереди V-образный 8-цилиндровый двигатель Лукоминг 80, заимствованный у Корт 812. Этот двигатель мощностью 190 лошадиных сил способен разогнать автомобиль до 185 км в час. В паре с ним работала четырехступенчатая автоматическая коробка передач, управляемая с помощью электропривода. Крутящий момент 4200 оборотов в минуту передавался на передние ведущие колеса, что позволило, как и на Корт 812, отказаться от карданного вала и туннеля трансмиссии. Сами же колеса крепились к раме при помощи передней рессорной независимой подвески, а сзади при помощи зависимой рессорной, и имели барабанные тормоза с гидроприводом. Но, пожалуй, самым фантастическим был его кузов, который для исследования лучшей аэродинамики даже продувался в аэродинамической трубе. Имел плоский и обтекаемый кузов, где были убраны многие выступающие части, такие как крылья, которые интегрировали в корпус и закрыли щитками, подножки, зеркала заднего вида, а также ручки дверей. Они открывались при помощи маленьких кнопок с электроприводом, а все поверхности были максимально скруглены. Крыша и задние крылья перетекали друг в друга и очень плавно скруглялись к заднему бамперу, а перед автомобилем был сильно завален и скруглен. Привычных труб и глушителей также не было. Их функции выполняли расположенные под днищем автомобиля плоские на всю длину кузова выпускные каналы. Очень необычно смотрелись фары для освещения дороги в темное время суток, а также состоящие из 3 скругленных хромированных полосок бамперы. Творческие создатели автомобиля подошли к внутренней отделке салона, который для звукоизоляции был обит слоем резины и пробки. На передней панели по всей длине находились различные приборы и датчики, среди которых имелись высотометр, компас и консоль зарядки аккумулятора. Отдельная консоль над лобовым стеклом имела индикацию открытия дверей, включения света и радио. На широком переднем диване, кроме водителя, еще могли разместиться 3 человека, а на задних сиденьях только 2, из-за наличия шкафчика для напитков. Также в задней части имелся лючок для доступа в багажное отделение и дополнительные полости для напитков и стаканов. А для комфорта пассажиров и водителя в салоне был предусмотрен кондиционер. И хоть этот автомобиль и имел много интересных прогрессивных решений, не обошлось и без недостатков, в число которых входила плохая обзорность, вследствие установки слишком небольших лобовых стекол и недостаточное охлаждение двигателя из-за слишком узких вентиляционных отверстий, отчего двигатель быстро перегревался. И вскоре машину пришлось дорабатывать установкой вместо родного кордовского радиатора 2 радиаторов от Lincoln Zephyr, установкой нового вентилятора и прорезанием новых прорезей под бампером. Закончивший свой автомобиль, Хайнц для привлечения потенциальных покупателей устроил своему автомобилю рекламную кампанию, где его автомобиль красовался на обложках журналов, участвовал в съемках фильмов и даже поучаствовал в нескольких автошоу. И везде он привлекал к себе внимание и неподдельный интерес из-за своего фантастического вида. И уже Раст Хайнц планировал запустить свой Phantom Corsair в мелкосерийное производство. Но, к сожалению, этим планам было не суждено случиться,
В 1939 году Раст Хайнц погибает в автокатастрофе, а вместе с ним рушатся и надежды, что этот автомобиль станет массовым. Но один единственный созданный прототип до наших дней все-таки дожил. И сейчас этот уникальный автомобиль можно увидеть в Национальном автомузее в городе Рино, штат Невада. А если мой ролик вам понравился и был полезен, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Также приветствуются ваши комментарии. Желаю всего хорошего, пока.